Что нельзя брать с собой в автобус, если едете в Европу? Ну, первое, самое главное, это мясо и мясопродукт. То есть, по большому счету, в любом виде запрещено мясо, мясопродукты, сало, там копченое, вареное, соленое, какого хотите. Да, конечно, могут не обратить внимания, если у вас там бутерброды с салом. Но если у вас там 2-3 килограмма с собой, то из-за вас может пострадать весь автобус, то есть задержат на границе на 3-4 часа, и там заставят вас относить его в Украину, выбрасывать. Ну, что угодно может быть, поэтому лучше с собой в товарных количествах мясо и мясопродукты не берите. Если там берете немного копченой колбасы, которой в Европе, понятно, нету, то тогда в вакуумной упаковке хотя бы, и опять же, очень немного. Дальше ограничения есть по алкоголю и табаку. То есть там, ну, по алкоголю более-менее нормально, я уже снимал. По табаку, смотрите, 40 сигарет на каждого курящего, не больше. Там сигар сигарил меньше, ну, в общем, следите за этими правилами. Дальше фрукты, овощи, семена. Ну, понятно, семена, орехи. Ну, понятно, если у вас там будет немножко пачка орешка, у вас никто высаживать не будет. Но если у вас будет с собой, бывали такие случаи, мешок семян, то вам нужно специальное разрешение, там фитосанитарный контроль будете проходить. Ну, в общем, это лучше не на автобусе мешок семян вести, а отдельно на своей машине и со всеми документами. Тоже, если с вами домашнее животное, обязательно полный пакет документов. Раньше пропускали без них, сейчас категорически полный пакет должен быть. Вот, ну да, за алкоголь сказал, ну вот это вот основное, то есть самое главное, что наши люди везут, это мясо и мясопродукты, не берите с собой сало, не надо, оно вам и пассажирам, которые будут вместе с вами ехать в автобусе, а если нужны автобусные билеты, то это на сайте Рубикон.